негр посопел подбитым носом, поднял щетку, держась за скулу. Откуда знать ему, что с таким вопросом? С таким вопросом надо обращаться в Коминтерн, в Москву. Among the students, it was wonderfully enthusiastic and hopeful. But the great inventors of the Soviet cinema, Eisenstein, Vertov, Dovzhenko, I heard about later, those inventors were not encouraged to go on making inventions. And that was a great pity. But the students always hoped that everything would make it possible for them to work as inventors also, as young inventors in cinema. And being surrounded by that atmosphere was very helpful. And to talk with the great inventors like Eisenstein and Vertov, that gave me some insight into their problems. But they were not hopeless either, by any means. The saddest one was Vertov. Eisenstein would never talk about his troubles. But Vertov was, I think, eager to talk with someone about his difficulties. There were difficulties that I couldn't understand at first, because he had just had, in 34, an enormous success, 3 songs about Lenin. And I couldn't understand how he could be so melancholy after that. And so, feeling only hopelessness. Zhdanov, Soviet art must know how to represent our heroes. It must know how to look into the future. He'd been given a terrible assignment to make films for In Turist. But it was quite near the end. Do you know why there was difficulty about 3 songs about Lenin? No. Stalin was missing. And for that, Vertov couldn't be forgiven. За что? Ясно, за что. За жизнь. Каждому хорошей жизни хочется. Rab Pom in Russian means Workers' International Relief. Fortunately, the Russian branch had a studio of its own. But the only way that Soviet films could get to Europe and to the United States was through the Berlin office of Workers' International Relief. They had the privilege of
adapting them in any way they felt it would, that would make them more acceptable, more commercial perhaps too. I don't think they had much political effect. I'm sure that that was part of their function. But wouldn't we be surprised if it were not part of that function? If propaganda were missing from Soviet films, wouldn't there be something wrong? Наташа, что ж тебе мама платье не зашьет? У меня мамы нету. А где она? Она умерла с голоду. А у тебя дома кто-нибудь еще есть? Никого. Жданов. The truth and concrete historical character of artistic representation must join itself to the task of ideological transformation and the education of workers in the spirit of socialism. It's what we call the method of socialist realism. Седьмой. Келик Сигмунд. У вас там арестованы крупные спекулянты хлебом. Необходимо их немедленно предать суду. А раз приснилось, как будто бы я лично весь мир освободил от ярма капитализма. И мне. А меня, товарищ Нетитив, пуля не берет. Наступаем на окопы. Иду, пули свистят, аж чекочет. А я, товарищ Нетитив, так хочу победить, так хочу. Говорю, пуля, не тронь. Не трогает, чекочет, но не трогает. Скажите, вот это есть. Что это, правда? Правда. Раз в 1000 лет пуля не должна брать человека. Это бессмертие. История заворожила нас, хлопцы. Вот я тоже часто думаю. Пройдут года, совершится революция. И заживут люди и братья на земле. Сколько же сказок о нас порасскажут. Сколько песен. А теперь заспеваем у старинных народных песен про великую революцию. Почнуть вам, хлопцы, спевать про нас. Что с вами? И воскреснем мы. И появимся мы из седины веков. И пройдем перед ними могучим строем, полным торжественного ритма и красоты. Поживаете? Пожалуйте. Страшно не вы. Страшно то, что вас породило. Я жалею только о том, что не смогу больше бороться в рядах своего народа и всего человечества.
за справедливый и честный строй жизни. Я шлю мой последний привет всем, кто борется за него. Вставай, проедем на приемный, если я отдых и работал. Прощай, и видно, что тут еще. Maker of more than 25 films since 1927, Yuli Reitzman embodies the entire history of Soviet cinema. Я думаю, что слово пропаганда не очень отвечает тому смыслу, который мы связываем с этими двумя событиями нашей общественной жизни. И период Октябрьской революции, и период войны. Это два момента, которые в высшей степени объединили народ. И до сих пор, и это еще надолго, тема войны останется в нашем искусстве. И в литературе, и в кинематографе, и, если хотите, даже в живописи. Но эта пропаганда против войны. Эта пропаганда перешла в какую-то новую стадию, которую можно определить как борьбу за мир. Я, Сергей Тутаринов, сын трудового казака, станицы Усть-Невинской, Рощинского района. Года рождения 1921-го. Какая у меня биография? Была станичная школа, первый курс института, комсомол. Были мечты стать инженером-строителем. И были 4 года войны. В 1942 году меня приняли в партию. И вот в последнем боевом марше 8 сентября 1945 года прошла наша дивизия перед Ленинским мавзолеем, перед товарищем Сталиным. Путь нашей дивизии в Москву, на Красную площадь, пролегает от Сталинграда через всю Европу.
Это и есть моя биография. Ответить и просто, и очень сложно, потому что над образом положительного героя советский кинематограф, в общем, бьется на протяжении десятилетий. И в разные периоды, естественно, положительный герой был разным. Но для меня положительный герой – это человек, который обладает какими-то такими привлекательными чертами, который может быть симпатичен для очень широкого зрителя. И если он вызывает симпатию, то все его поведение, что бы он ни делал, знаете, оно будет восприниматься как не как пропаганда, в которой нас часто Запад упрекает, хотя я глубоко уверен, что дело совершенно не в пропаганде, а дело в том, чтобы раскрыть такие положительные черты человека, которые были бы широко привлекательны для широкого зрителя. Ленин ведет нас за мир, за хлеб, за счастье народа! Товарищи, кого вы душить идете? Рабочих? Разве рабочие ваши враги? Разве это ваш враг? Илюшка, брат мой, вот они ваши враги! Это из-за них ваши семьи дохнут с голоду! Это они у вас отнимают последний кусок земли! Корку хлеба! Эй, на платформах! А ну давай, становись подвое на цепочку! Вот так. Становись подвое на цепочку! Товарищ Губа, на передней платформе там никого и народу нет. Сейчас подойду. Юта, и ты здесь. Вот молодец. Куда нам становиться? Куда становиться? А вот давай на третью платформу. А ну-ка пойдем. Эй, Василий, оу! Ты во что? Хочешь, чтобы скорее дело пошло? Давай гармониста, понял? Ага, это верно. Ты, бери гармон. И поскольку я считаю, что искусство вообще должно заниматься проблемами нравственными. Ведь это такой герой, он, с моей точки зрения, и является тем привлекательным человеком, который формирует точку зрения на положительное и отрицательное в искусстве. Давай, давай! Но видите, я вообще считаю, что искусство, функция искусства – это прививать какие-то нравственные начала народу. И если брать, допустим, мои картины, как, впрочем, и картины моих коллег, то в основе каждой картины лежит какая-то нравственная проблема. Знаете, и когда мы говорим о том, что кинематограф должен воспитывать, то это не значит, что это, так сказать, ну, учительская функция, а это функция, при которой вот эти нравственные начала в общественной жизни должны быть подняты на достаточно отчетливую и ясную позицию. А теперь, люди добрые, посмотрите сюда на угощение. Было это до войны, сызны вы есть, будет и никогда не переведется. Потому мы как жизнь свою поручили нашей дорогой коммунистической партии. А потому выпьем мы первую чарку за свою советскую власть, за коммунистическую партию и за здоровье нашего дорогого батька Сталина!
Где же моя взятка? Прохоров, Прохоров! Пожалуйста, Прохоров! Вот, спасибо! Родников! Умер Сталин. In 1956, in his secret report to the 20th Congress, Khrushchev denounces the ravages of the cult of personality in the cinema. Consider our military and historical films. You will find in them some sickening things. Their real purpose was to sing the praises of Stalin, military genius, and in the historical films, events are portrayed as if Lenin had only played a secondary role, even during the October Revolution. Having become the new icons, the idealized images of propaganda became for Stalin more real than reality. He no longer knew the real situation in the provinces. It was only through films that he knew either the countryside or the state of agriculture. And these films embellished reality. They depicted agricultural life with tables groaning under the weight of turkeys and geese. According to all the evidence, Stalin believed that this was the reality. Stalin believed passionately in the cinema. But during all the time he was in power, the cinema was in continual decline. Of course, the spirit is bisected by the war, but that alone cannot explain why, when in 1930 production was in excess of 100 films, in 1950 only 14 were made. Просили газеты, товарищ Сталин. Соедините меня с Щитой, с маршалом Василевским. Слушаюсь. 30 years after his death, Stalin is brought back to serve the cause of peace. Сталин. Сталин был сложной, противоречивой личностью. Он действительно бывал принципиальным и мудрым, но бывал также несправедливым, подозрительным и жестоким. В свое время партия дала четкую оценку этим и другим его чертам. Но, несомненно, одно. Крутые моменты нашей истории он умел отбросить все мелкое, недостойное его как человека и руководителя великой страны, и становился бойцом. Непреклонным и твердым бойцом за правое дело.
так, как это было в 45-м году в Потсдаме. Ваше предложение, генералиссимус, мы поняли так, что вы не будете иметь претензий на акции в западной зоне. Не будем. А в отношении золота? Мы снимаем свои претензии и на золото. Ясно. Еще один вопрос. Активы, принадлежащие Соединенным Штатам и Великобритании в Восточной Европе, вами затронуты не будут? Конечно. Мы с Великобританией ща не воюем. Посмотрите внимательно на эти кинокадры, снятые зарубежными кинооператорами. Взорвавшиеся бандиты поджигают советские машины, бронетранспортеры, провоцируют советских воинов выстрелами из-за угла, устраивают поджоги. Задолго готовилась контрреволюция к захвату власти. Немало оружия было подготовлено в тайных складах. Пролита кровь советских солдат, защищавших от врагов социалистическую Чехословакию. Нет, контрреволюция не пройдет. Nous étions avec le Vietnam en séjour. Toute l'humanité progressiste soutenait ce pays héroïque. Au nom de 240 millions de citoyens de l'Union soviétique, au nom du Parti communiste, Léonid Brejnev déclara alors « L'Union soviétique accomplit et accomplit toujours son devoir international envers le peuple vietnamien. Nous avons apporté et nous continuons à apporter une grande aide à nos camarades vietnamiens. Nous avons déjà livré à la République démocratique du Vietnam d'importantes quantités d'armes et d'équipements militaires. Nous avons pour principe de fournir à l'avenir également à la République démocratique du Vietnam toute l'aide nécessaire, aussi bien matérielle que politique, pour repousser l'agression américaine. В 1970 года нам, группе кинооператоров и журналистов, посчастливилось первыми из советских людей побывать в освобожденных районах Анголы. Вместе с этим партизанским отрядом мы прошли не одну сотню километров. Этот фильм не претендует на показ всего масштаба борьбы народа Анголы. Наш рассказ о людях одного отряда. Торжественного заседания пришли приветствовать юные ленинцы, те, кого мы называем внуками Ильича. The resolution of the Central Committee of the Communist Party in August 1972, considered a revival, insists on the necessity of using the cinema as a means of awakening and education, a way to seize hearts and minds. Смотревший на века вперед, своим нас взглядом обогрел лучистым и клятву пионерии дает. Равнение держать на коммунистов. По-ленински жить, коммунистам расти, чтоб новую славу стране принести. Клянемся!